Пластиковая фара от мини-трактора Исеки, от ремонта которой отказывались все, это чистая правда. Сами сперва в переписке объяснили, что восстановить ее будет невозможно из-за отсутствия нужной маркировки пластика, а подобрать просто непонятно из чего. Клиент попросил сделать все, что возможно, сослался, что если не получится, можно залепить скотчем. Важно, чтобы была фара герметичной. Последнее, что пришло в голову, это вырезать осколок из другой пластиковой фары в надежде, что маркировка совпадет. Так и получилось. Максимально аккуратно впаяли ее, зачистили, чтобы стало ровно, проверили на герметичность и отдали счастливому клиенту, потерявшему надежду на ремонт. В итоге получили вот такой отзыв и принялись к следующему заказу.